не ищите именно профайлинг, ищите вербальное, невербальное поведение, либо психодиагностику, либо, например, биология поведения человека. Да, вот именно узкопрофильные какие-то книжки, литературу и так далее. Потому что, еще раз напомню, профайлинг – это метод. Да, это не отдельное какое-то научное направление. Это метод, который в себя включает дополнительные направления, такие как биология поведения человека, психология поведения человека, да, там психодиагностика та же, психолингвистика, в конце концов, да, криминалистика, да, там, ну вот, как бы вот эти все вещи вы можете дополнительно купить, почитать, поизучать. Причем желательно, как бы, да, авторы, которые, ну, и классификации, которые существуют давно, не супер-пупер там какие-то, может быть, современные, начните с классиков жанра, да, то, что проходят психологи там и так далее. И у вас плюс-минус будет понимание о том, откуда что берется, по крайней мере, да, и как это работает. Вот это вот я вам действительно рекомендую настоятельно. Почитайте.